приветствую все рыболовное братство. Сегодня хочу вам показать одну хитрую штуковину, которую, думаю, кому-нибудь все равно будет полезно. Часто теряются колокольчики при резкой подсечке, когда сидишь где-то далеко от спиннинга, от донки, идет резкая поклевка, подбегаешь, про колокольчик забываешь, рывком дергаешь, он улетает. Вот вам простое решение вопроса, как не потерять колокольчик на рыбалке. Вот такая вот приспособа у меня. Такую можно сделать на любой колокольчик. Вот с помощью вот такой вот петельки через шнур вот так вот натавила от старой удочки. Просто две резиночки, чтобы одевать можно было всегда на тычку, на любую, на колышек, куда придется. А вот здесь вот, ну или кембрики, или там кусочки капельницы, смотря какие крокодильчики там или прищепки зажима у колокольчика. Тогда леска просто снимается, то есть даже при резкой подсечке колокольчик уже у вас точно не потеряется. Допустим, клюнуло, вы где-то далеко были, подбежали, хватаете резко, подсекаете, и колокольчик у вас остается на вот этой вот веревочке. Если упал в воду, вы его спокойно достаете и потом цепляете обратно. Еще забыл сказать, не обязательно вот это вот мотовило крепить к самой тычке, можно найти какую-нибудь палочку, и главное, чтобы она была с каким-нибудь вверху сучком, чтобы оно не слетело. Когда сильно длинный шнур, чтобы его не порусило, допустим, при сильном ветре, можно вертикально воткнуть и спокойно там ходить. Как бы вот такой вот нюанс вот этой вот всей приблуды. Так что, может быть, кому-то это и пригодится. Буду рад, если кому-то этот совет окажется полезным. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч. Всем пока.